Вчаються два друга, один одного питає: ну що, як справи? Та ти знаєш, там в мене так справи, що мухам би сподобалось. Продають грузі напільсини. І вже немного залишилося апельсинов. Ну, зовсім чуточка, а он так бідний писати хоче, а он уже дишати не може. Он уже же эти ноженьки скрестил, он же, ну кто же докупит. Подходит старушка такая интеллигенточка. Почем ваши апельсины? Шесть рублей килограмм, бери, бабка, и уходи. А почему дорого так? А может по пять рублев сойдемся? Хорошо, бабка, пять рублей. Забирай апельсины, уходи может, мы договоримся по 4 рубля? Бери по 4, только бери быстрее и уходи, бабка. А по 3 можно? Можно по 3, можно по 3, все забирай, уходи. А по 2 рубля? 6 рублей, бабка. Вот англичанин. Проснулся, встал, подошел к холодильнику, взял яйца, закрыл холодильник, приготовил яичницу. Утро француза. Проснулся, подошел к холодильнику, открыл холодильник, взял яйца, закрыл холодильник, сделал омлет. Утро украинца. Проснулся, подошел к холодильнику, открыл холодильник, почесал яйца, закрыл холодильник. Лакей входит в гостиную и говорит, машина подана, сэр. Мусор выносить будете? Вадечка, что ты нам из Мексики привез? Я привез вам мексиканский национальный танец. Че, блин? Так а чего на холодильник повесим? Наша авторская шутка. После долгих и продолжительных джинтоников русские туристы отбили у турков город Кемер. Живут по соседству хорват и словенец. Приходит словенец домой и говорит своему сыну, слушай, так классно, у нас сегодня праздник, у хорвата корова сдохла. Сын говорит, ну, классно, ну, было бы классно, если бы еще и у нас сдохло. Отец говорит, как? Ну, я понимаю, у хорвата сдохло, у соседа сдохло, классно, мы радуемся. А зачем, чтобы еще и у нас сдохло? А чтобы к нам никто за молоком не ходил. Приходит мужик с работы, только дверь открывает сразу с порога. Блин, Бен Ладен, сволочь такая, я бы его расстрелял, убил, просто слов нет, ну, гад. Жена, ты что, что с тобой такое? Причем тебе он лично что сделал? Ну, представляешь, прихожу я на работу сегодня, на столе конверт, но ну, я без задней мысли, там не считая адрес, открываю конверт, белый порошок. Началось. Менты, врачи, экспертизы, лаборатории, просто кошмар, жена в ужасе. Вася, э, сибирская язва там трипер. такие танцуют двое, говорят, девушка, девушка, а как вас зовут? Меня Юля зовут, а Юлечка, хожу я, брожу я, все Юлия, да Юлия, а меня зовут Микола, а можно вас увезти по психологии? Можно. Они так вышли, убивают в психолог, и она говорит, ну, и что дальше? Кажа, я не знаю, у меня дальше по психологии не доходило. Милый, я надеюсь, ты меня никогда не забудешь. Да как я могу тебя забыть? Я тебя запомнить никак не могу. Две подруги встречаются. Одна жалуется и говорит, Валюха, ну представляешь, ну вообще, ну такая ситуация, я не могу понять, как это произошло. Так, что случилось? Но я подхожу к нему просто как обычно. И говорю, Сережа, ну прости, любимый, а он что, а он Дима два друга жалуются, говорит, представляешь, блин, я так лоханулся, я так лоханулся. Трахнул свою жену и в беспамятстве просто взял и дал ей 50 баксов. Еле отмахался. Да, это мелочи. У меня была та же ситуация, она 20 долларов сдачи дала. Тоже долго живут в браке, уже рутина, нет никакой страсти. Жена думает, ну как удивить мужа? Пошла, сделала новую прическу. Муж приходит с работы, не заметил, ничего не сказал. Пошла, купила новое платье. Муж приходит, не заметил, покушал, лег спать, никакой реакции. Уже не знает, купила новое белье себе. Тоже никакой реакции просто. Думает, ну что такое придумать. Купила противогаз, думает, ну сейчас одену противогаз, интересно. Заметит, не заметит. Приходит муж с работы, открывает жена, значит, с противогази. Он на нее смотрит и говорит: о, дорогая, ты что, бровки выщипала? Суд идет, сидит маньяку за решеткой. И рядом девушка рассказывает: он меня изнасиловал, он меня изнасиловал. Господи, он, он, именно он. Судья. Ну, рассказывайте, товарищ маньяк, как это происходило? Ну как происходило? Иду по улице, смотрю, симпотная телка стоит. Ну что, я к ней подкатываюсь, пытаюсь, она бац от меня убегает, я за ней. Она такая вбегает в арку, я за ней, она в подъезд, я за ней. Она такая она, наста становится между третьим и четвертым этажом. Я за ней подбегаю. И судья и, такой, и-и, и что, и что? И что, и что? Она берет баллончик и брызгает мне в глаза. И что, и что, и что, и что? А я её плачу. Профессор, это правда, что вы голубой? Неправда! Я не профессор! Ну, пацаны, я сегодня точно выиграю в рулетку. О, я помню так, когда-то говорил мой папа, когда у него еще квартира была. Товарищ рассказал, вот так и рассказывал, говорит, сегодня утром нашел у себя в ванной э, укрепляющий шампунь «Длина и сила». И решил помыть им не только голову. <связывая> Ты ночью высыпаешься? Куда? <связывая> О, мудрый Ка, я пришел к тебе за советом. Мальчик, не приставай к удаву. Хочешь фотографироваться? Давай деньги. Нет денег. Иди Штирлиц скрутил козью ножку. Коза дико загорала. Там, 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 та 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 там, там Штирлиц овладел собой и уснул бежал в припрыжку. В припрыжке давали свежее пиво. Идет чемпионат мира по боксу. Э, Какая-то финальная битва проходит в каком-то очень крупном городе. И Бой Майк Тайсон против какого-то еще боксера. Ну, тут боксер в последний момент понял, что против Майка Тайсона он биться не хочет. Отказался. А... Ну и организаторы понимают, что куплены тысячи билетов. То есть, как бы, люди пришли для того, чтобы посмотреть бой, а человек отказался, Ну, как бы могут потерять большие деньги, и организация сорвется все. Решили искать замену этому боксеру, выходят на улицу, видим, какой то мясник стоит на прилавке, мясо рубит, они подходят говорят: слушай, мужик, тут такая фишка. Надо бой один провести, давай ты проведешь бой, мы тебе дадим тысячу рублей. Ну, тут меня с них такой посмотрел, да, что фигли, там, тысячу рублей, неделю работы за тысячу рублей, давай, я согласился, все. Ну, идет бой, первый раунд, Майк Тайсон месит просто этого мужика, убивает его в клочья, вообще тут весь разбитый стоит, еле-еле. <связывая> ну закончится раунд, эти организаторы в шоке вообще. Чувак отстоял целый раунд против Тайсона, говорят, слушай, мужик, ну вот отстой еще один раунд, вот отстой, пожалуйста, заплатим тебе две тысячи рублей, две тысячи рублей, отстой еще один раунд. Тот такой, то что, ладно, хорошо. Второй раунд проходит. Майк Тайсон там его всеми возможными хуками, джебами, всеми апперкотами, его лупасит, Там вообще лицо уже груша полная. Отстоял раунд. Те в шоке вообще. Ничего себе, тут такая сенсация вообще. левый какой-то чувак против Майка Тайсона. Заканчивается раунд. Он возвращается. Весь расплывшийся. Они говорят, мужик, слушай, ну отстой. Еще один раунд. И мы западем тебе. 5 тысяч рублей! 5 тысяч рублей! Только отстой раунд! Тут такой, ну ладно, хорошо! Отстоял еще один раунд, все, вообще мясо полное. Возвращается опять в уголок. Тебе говорят, мужик, ну вот отстой еще один, семь тысяч рублей, тебя забрал. 7 тысяч рублей! 7 тысяч рублей 7. Говорит, не, мужик, я не могу, еще я его бить начну. мама, говорит мальчик, купи мне собаку. Мама говорит, а ты за ней ухаживать будешь? А он говорит, а ты мне здоровую купи. Приходит утром домой, возвращается пьяная собака. Скребется лапой, от хозяина открывает, смотрит, собака такая. Уши. Собака. Ты что, пьяная? Собака. Ты что, хозяин? Я как стекло. Да? Ну, полай. Лай, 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 лай. Праздничный такой интересный анекдот. После 23 февраля встречаются два пса. Один пес говорит другому, ну как ты, что ты, как ты отпраздновал там или что? Да что, нормально, только вот это, хозяина я покусал. Да ладно, чего ты, за что? Да он нажрался, гад, и все мои медали одел. Сын спрашивает у папы. Пап, пап, скажи, пожалуйста, а кто такой дипломат? Сынок, дипломат – это такой дядя, который может убедить свою тетю, что шикарная норковая шуба ее полнит. Маленький, короткий, детский, светлый анекдот. Мамочка, мамочка, сын подбегает к маме и говорит, мамочка, можно я пописаю? Она говорит, а ты уроки все сделал? Два друга розмовляють. Один каже, слушай, вчора був в лісу, насилав тіщі ціле відро грибов. Каже, да ти що, а вдруг вони ядовиті? Що Что значить вдруг? Наварила мати борщу гарного, жирного, жиру стільки багато, що борщ покрито плівкою і він не парує. Накрила під дубом розлогим їсти вечерю, три сина, батько. Менший син попід усіх так. Ложку. Опікся, замер, але і дуб. Середній подивився, ковтнув, нічого не сказав у ложку так. Який розлогий! Батько поперед старшого так, хлоп, щоб ви повісилися б на тому дубові. Новая Лада Приора может разогнаться до 300 км в час. Правда, не вся. Гаишник у дороги, как-то неправильно едущая, по его мнению, машина, тормозит. Открывается дверь, выходит явно выпившая девушка, сильно. Он говорит, ого, достает протокол, езда в нетрезвом виде. Знаешь что, сам ты езда. Тоже про блондинку, как блондинка едет э, на машине, пролетает все красные светофоры, и вот на очередном красном светофоре ее останавливает гаишник, и говорит девушка, э, вы же на красный проехали, вы что не увидели красный цвет? Она говорит, да нет, красный цвет я увидела, а вот вас не заметила. Приходит гей к врачу, к проктологу. Говорит, доктор, здравствуйте. Здравствуйте, у меня есть такая маленькая проблемка. Вот мне кажется, что у меня в попе что-то есть. Ну, возможно, а вы знаете что? Не знаю, очень глубоко как-то. Я знаю, что что-то там есть, точно есть. Доктор говорит, ну давайте посмотрим. Открываю. Открывает. Сейчас смотрит, что там? Говорит, да я ничего не вижу. Вы посмотрите, там поглубже, за уголочком. Такой, а, ну точно, гвоздичка лежит. Доктор, это вам. Доктор, ваша новая яблочная диета на меня не действует. А вы яблоки моете? Ну да. Попробуйте не мыть. Кабинет э -э, ухо горлоноса. И, значит, э -э, мальчик маленький в этом кабинете. И доктор что-то закончил, значит, писать в карточке что-то. Так, э -э, сейчас проверяем, значит, слух мальчика. Он говорит. Фета. И мальчик также шепотом отвечает, мне нельзя, у меня аллергия. Решили пойти бабка, бабушка с дедом посмотреть порнуху. Значит, пошли в кинотеатр, посмотрели. Бабка деду говорит, слушай, Микола, а чего они там вот так стогнуть постоянно? Давай мы уже мы так спробуем. Дед говорит, ну давай, давай, завтра спробуем. Приходят домой, разделись, легли в кровать. Баба говорит, ну что, Микола, уже начинать стогнать? Дед говорит, подожди, сейчас я трусы сниму. Сняв трусы, там что-то целую, и она говорит, Микола, ну так что, уже начинать стогнать? Починай. Ой, как погано, пенсию не дают, корова сдохла. Мне так нравится это выражение. Вы знаете, что жена водителя маршрутки в постели кричит громко и заранее. <связать> Андрюша, иди сюда. Иду. Ты Камасутру брал? Брал. Ты что-нибудь там дорисовывал? Дорисовывал. Иди теперь маму распутывай. <связать> <связать> Лампа горела, а света не давала. <связать> Жена изменяет мужу, привела к себе, мужа не должно быть. Любовь по полной программе в разгаре. И вдруг ключ в двери. Муж пришел каким-то образом. Она, прыгай, прыгай с балкона. ты что, больная, там же 13 этаж. Да не до суеверий же, козел, сейчас. Не до суеверий. Мужик, проблемы с женой, ты, ну, не, ну с потенцией проблемы большие. И жена так обеспокоена всем этим. Приходит к доктору, говорит доктору, смотрите, такая проблема, ну муж мужа вроде по утрам эрекция есть, ну все это природное, но когда доходит дело до, собственно, интима, ну ничего не получается, ничего, вот, просто ничего. Виагра не помогает, ничего не помогает, вообще, не знаю, женьшеня, корешки всякие, он грибочки жарили, ничего, ну все, ну просто полшестого. Врач говорит, знаете, есть у меня одно средство, вот есть такие пилюльки, вот такие пилюльки замечательные вот в этой баночке, только одна просьба, бросайте, пожалуйста, одну пилюльку, потому что одной полностью хватит. Ну, жена так и говорит, да, спасибо большое, приходит э, домой, муж дома, говорит, жена, приготовь мне покушать. Ну, она решила так вот сейчас приготовить покушать, кинуть туда пилюльку. И пока муж будет есть, она так в спальне себе приведет в порядочек, все такая оденет с сушечками, приготовила пельмени, взяла эту всю баночку, высыпала все пилюльки туда, э, в, это, в эти пельмешки, и пошла в спальню переодеваться. Муж сел в кухне, кричит, жена! Она такая, да, милый, да. Жена, иди сюда. Та быстренько такая дело белье, такая она приходит, такая на каблучках. Всякая. Да, что такое, милый? Жена, смотри, пельмешки. был я маленьким мальчиком-пионером в советское время, и мой такой единственный, единственный выезд в пионерский лагерь, неудачный, то есть я через неделю попросился назад, не понравилось мне там строить, там какие-то флаги поднимают, не нравилось мне это дело. И, в общем, какой-то за неделю моего пребывания был у нас такой совместный выход с нашим отрядом в лес. Это уже не анекдота реально. Я заблудился в этом лесу, начал искать, где лагерь. То есть я ходил долго, блукал, пару часов, потом уже была тревога и скандал, но я еще пока этого не знал, я просто испугался. И набрел в лесу на, на какую-то компанию, такую, скажем, Какие-то хулиганы такие, там, видимо, местные. Два парня и девушка. Они так значительно старше были меня. И так снисходительно видели меня. Малой, давай сюда иди. Э, все бы ничего, но девушка. я, Мне было хоть и 12 лет, но хотелось выглядеть достойно уже тогда. И я так понимал, что мне могут не дать возможность выглядеть достойно. Вынужден был подчиниться, подошел и... Один там из этих хулиганов решил просто показать, какой он молодец, там на голову у меня был выше, и провести какой-то прием. Он там попытался меня свалить, и я как-то там чудом уперся. В общем, получилось так, что упал он. Выглядело это так, как вроде бы я там супер обученный боец. Ну, во всяком случае, я себя таким воображал. То есть какое-то неуловимое движение и соперник повержен, после чего я гордо, но быстро начал уходить оттуда. Но уже с достоинством. А, э, с поверженный соперник, правда, надо отдать ему должное, он там не бросился в погоню, так как бы так, разозлился, но снисходительно отнесся, не догнал, дал мне возможность уйти. То есть я именно с честью вышел, оглядываясь, видя, что девушка улыбается. То есть я сохранил достоинство и был горд собой.